живий? Да, нормально. Блять. Ну а чё он у тебя не поднимается, блять? Диск Happy Nation, неизвестный никому тогда группы, был продан в количестве 23 миллиона экземпляров, став самым продаваемым. Не в колесе, может быть, еще что-то. Там внутри что-то Вы, может быть. вы никуда... Нет, если как... Прикольная тема. Ой-ой-ой, нихуя себе, ебать. Слышь, там нормально в машине, блядь, шевелятся, блядь. Мы последний раз где? А, мужики когда приходили, да? Этот, как хорошо, скажем, была капуста, и ты хорошо ел. А на свадьбу не шел он. Ничего себе. Кто виноват? Мотоцикл вот так вот ехал. Да? И машину аварию врезал. Он задумался тоже, что ли? Тот ему
Я так и знал. Так и знал еще. Вот это Водитель, водитель. Тему все сделали. Теперь уже ой, бля! Придурки, блядь. Ну что, не видел, блядь, что ли? А ты куда?